Да. контакт Александр, слушаю вас. Вы обращались? Да, мне пришла смс, что -ка, моя карта заблокована. Когда вам поступила смс нашего банка? Пару дней назад. Я просто теки сейчас побачу, потому что я не очень умею користуватися uh, телефоном. Вы после того пользовались своей картой? Uh, Нет. Так, уважаемый, карта находится при вас или перед на вторым третьим лицам в пользовании? Uh, uh, Нет. При вас карта находится? E, ну да, треба где-то найти, сейчас пошукаю. Возьмите вашу карту в руки. Карта находится у вас в руках? Да. да. Так, для более детальной информации, для объяснения по какой причине ваша карта у вас в номер вашей карты укажите. E, так, а что вы не знаете номер моей карты, вы же мне в смс написали. Так. Последние восемь цифр номера вашей карты укажите. Ну, а я запитую, ви що не знаєте номер моєї картки? Ну, ми можемо підказати. 57, 67, 49, 2, 0. Последні 8 цифр. Укажіть, що вам удосталися. Ну, якщо ви знаєте 8 цифр э, моєї карти перших, то чому ви не знаєте останніх? Ми повинні удосталися в тому, що у вас, у вас карта знаходиться, що ви владілець карти, що ви держите її на руках. Ну, я, я ж дзвоню вам з номера, я ж вам дзвоню з телефону, і ви маєте знати, за яким номером закриплено. Конечно же, мы вам предоставим всю информацию, по вам, мы укажем вам фамилию, имя, отчество, после того, как мы удостоверимся, что вы владелец карты и ваш финансовый номер находится при вас. Угу. Последние 80 номер вашей карты, укажите. 48. 25. Дальше. Дальше. 13. Далее. 6, 6 скажите, пожалуйста, назовите последнюю расходную операцию по своей карте, когда вы совершали как владелец. Можете назвать? не, не могу. Приблизительно? Ну, где-то два тижня назад. У вас смс банкинг подключен, вам поступает смс-информирование с нашего банка регулярно при поступлении денежных средств, при снятии, при оплате товаров. Вам поступают смс-очки с нашего банка регулярно? Ой, я не знаю, их не читаю. Может и поступают. Так смотрите, уважаемый клиент, ваша карта заблокирована мониторингом банка в безопасности, чтобы вы то что данная карта находится у владельца, а не посторонних третьих Смотрите, вам поступит смс-уведомление с нашего банка. Вы смс-очки можете открывать? Ну, можно, да, можно. Смотрите, вам сейчас будет отправлена система смс уведомления с нашего банка с кодом разблокировки вашей карты. Код разблокировки вашей карты будет составлять из четырех цифр. Посторонним вторым третьим лицам вы не указываете. Мы также там, все укажем в смс, чтобы вы знали, что посторонним лицам не указываете. Должны знать сотрудники банка, а также владелец карты. Вам поступит смс, открывайте и выписывайте четыре цифры вам поступит смс, мы с вами отключаемся, вы пишете 400, мы вам через минуту перезвоним. И вы нам должны будете указать, чтобы он оставился в том, что вы действительно являетесь с карты, и ваш финансовый номер находится при вас. После данной операции мы вам укажем ваше фамилия, имя, отчество. Вы удостоверитесь, что мы с банком. Угу. А який вы банк? Что Фасильный... банк. Угу. Угу. Добре. Смотрите, уважаемый клиент, давайте сверимся. Последние 8 цифр. 48, 25. Да тринадцать шестьдесят шесть. Так. У вас карта Ашатбанк Мастеркард? О, я не знаю, но Ашатбанк. Так, уважаемый клиент, укажите, пожалуйста, первые четыре цифры. А чему вы земной москальскую мову разговариваете? Какую москальскую мову? Ну, не державную, вы же державный банк. Мы по-украински с вами так уж можем разговаривать. Ну, у вас же ж є всі мої дані. Я не розумію, для чого вам ще 10 разів повторювати одне те же.